Многие девушки, женщины жалуются на своих вторых половинок по причине того, что им не хватает сна. И это связано не с тем, что могут многие подумать, связано это с храпом. Возможно ли так, чтобы ортодонтическое лечение повлияло на этот недуг или полностью его исключило? Полностью, конечно, ничего не исключает. Но ортодонтическая патология, она влияет на наличие храпа. Везде нужен комплексный подход, на самом деле. Нужно обследовать пациента, обследовать. А есть такие случаи, где неправильный прикус, расположение зубов является единственной причиной, по которой появляется храп? Провоцирующие причины, да. Узкое небо, низкое, мягкое небо, глубокий прикус. Это все комплекс. То есть вот патология с окклюзией влечет масса заболеваний. Храп в том числе. Бруксизм. Мы бруксизм с чем можем связывать? С повышенным эмоциональным фоном. И все, разлетелись лучи по свету.